Привет! Сегодня продолжаем играть в метель. Мы остановились на Южмен. В связи со сложившимися обстоятельствами Я уже знаю, как надо проходить. Немножечко в ютубчике подсмотрел. Поехали. Так, все. Смотрим, где отметочка. Отметочка здесь. Так, берем отметочку. Так, самое главное в капканчик не попасться. А здесь что у нас? Что это за крестик? Ну ладно. Еще 3 бежим. Раз, два, три. Все, поехали. Ножик. Нормально, ножик. Так. Открываем. И у нас что ключик. От чего этот ключик? Сейчас будем кумекать. Там будет потом пин-кодик. Вон там. Надо свет будет включить. Давай быстрее уже проверяй. Все на месте. А ты что сюда смотришь? Иди туда смотри. Что-то здесь не так. Все так. Вроде все на месте. Сейчас будем смотреть, зачем, куда ключик. Надеюсь, это сюда ключик. Все, поехали. Пробуем. No. Так, ключик получается, значит, сюда. Есть что? Отлично, что успевается. Ага, потом. Да заткнись ты, собака. Надо было стул взять. Но сейчас он туда не пойдет, это будет хорошо. Так если я бы стул бы взял, он бы заметил. Он сейчас только что сам задел сигналочку. Пойдем. Еще раз нам придется. А почему не сработала сигналка? Так, закрываем. Ставим стульчик. Запрыгиваем. Скручиваем лампочку. Забираем стульчик. Ставим. И бежим назад. Все. Остается ждать. Лампочка у нас с вами есть. Лампочку надо будет нам туда на чердак поставить. А дальше уже будем с вами кумекать. Хотелось бы, чтобы у нас был бы рестарт предметов, ой, точнее спаун. Предметов чуть-чуть другой. Было бы получше. Давай быстрее уже уходи, будем лампочку с вами ставить, свет включать и на чердаке шарить. А, вот капкан. Так, Собакин, ты меня не знаешь. Далее лампочку крутим. И сейчас. Да
почему застрял-то? Нет, ребята, мы с вами, походу, не успеем. Да, привет, новичок. Короче, не получилось. Давайте заново. Не получилось все-таки. Все-таки не судьба. Погнали еще раз. Угу, отмычка. Берем, открываем дверку. И сейчас заберем шкафчик. Что там? Ключик. А ключик от чего? Сюда. Обратно в камеру. Что произошло? Так, тут у нас ничего нету. Теперь у нас это помещение открыто. Так. Я ничего не делаю, если что. Говорите, туда не туда. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Ну вот. Я потом включу свет и пин-кодик посмотрим. Ушел. Капкан где? Вот он. Включаем свет. Какой пин-код? А почему? А почему? А почему? А почему? Так. Отсутствует ручка. Надо ручку где-то достать. Включаем свет. Смотрим пин-код. Так. 461. 461. 461. 461. 461. 461. Так. 461. Открыть. Ножик. Так. Здесь у нас кусачки. А нет. Что там у нас будет полезно? Надо метлу взять. И здесь надо перегрызать. Так, заметил. Все закрываем. Здесь ничего. Метлу ставим. И все закрываем. Убегаем, убегаем, убегаем. Так, пока все нормально вроде бы. Да, все. И вроде бы ничего не забыл. Все чисто пока работаем. Ну. Сейчас будем пробовать с вами проходить игру. Пока что все идет, по-моему, хорошо. Так, все, он уходит. Пока дверь просто открываем. Мы там, по-моему, с вами не до конца все посмотрели. Чисто для галочки посмотрим. Здесь нам нужен топор.
Да, нам надо будет туда сейчас идти. Сейчас придется пошуметь. Так, здесь ничего. Стульчик пока не будем. Да хватит гавкать. Нам нужен стул. И на чердаке останется только посмотреть. Так, ждем, пока у нас 1 000 000 лет будет проверять все. Сейчас будем лампочку скручивать, а потом пойдем включать свет. Потихоньку будем все делать. Каждый шаг я просто хочу пройти. Все, нашел. Сейчас берем стул и будем лампочку. Ставим. Вот. Как не дотянуться? Я же на стуле. А какого этого? Да ё-моё, мне вся игра заела. Привет, я даже подвигаться не могу. Попался! Да окей. Ну, не получилось. Да, в следующем ролике, надеюсь, получится. Но все-таки эта попытка была неудачной. Ну, всем пока.